какой наряд у елок. Зеленые не всегда, молодых своих иголок не ронять никогда. Ах, какой наряд у елок! В день последний декабря, как среди ее иголок празднично шары горят. Кто кого ударил первый? Он меня. Нет, он меня. Кто кого обидел первый? Он меня. Нет, он меня. Мы же раньше так дружили. Я дружу. И я дружу. Что же вы не поделили? Я забыл. И я забыл. Поздравляем всех с Новым годом! Ай-яй-яй, не ссорьтесь никогда. Держи яблоко, Андрюша. Яблоко давно я скушал. Ты не мыл его, похоже. Я с него очистил кожу. Молодец, сосал какой. Я давно уже такой. А куда очистки дел? Ах, очистки тоже съел. Брусничка возле меня всем сказала. Нет меня. Оглянулась и потом притаилась под листом. Солнце лучки всех нашел, закричал. Нехорошо, обманули, ай-яй-яй, брусничка, вылезайте. Покраснела я тогда и сказала, я не знаю. Ты пирог съел? Нет, не я. А вкусный был? Очень. Поздравляю всех с наступающим Новым годом. Здравствуй, киска. Как дела? Что же ты от нас ушла? Не могу я с вами жить. Хвостик негде положить. Ходите, зевайте, на хвостик наступайте. Поздравляем всех с Новым годом! Как хорошо, что в этом зале мы снова встретились с тобой. Мы этот праздник долго ждали, и он пришел в мороз зимой. Ах, как красива наша елка! Игрушки радостно блестят, огоньков на елке сколько, наверное, больше, чем ребят. В окно с морозных белых улиц зима любуется на нас. Смотри, все гости улыбнулись. Ну, праздник, добрый светлый час. Поздравляю с Новым годом папу, маму.